Три, два, один. Поїхали свята позаду зустрічі з Magic Мані попереду. Сергію, привіт тобі. Привітаю вас, вітаю вас, всі наші глядачі з прошедшими праздниками. Ну, ми встигли вже трішки засумувати за зустрічами з тобою, Сергію. Як свята, як е, одеське Лізгота Новий рік. спокойненько хорошо нормально умеренно без дождя и снега удивительно На, Накопичилось в нас кажется, новин. снегу не было а новини точно були Давай з них и почнемо. Да значит 21 января будет Нацбанк продавать еще раз вот такую монету как никуля не ни шабля вторая продажа будет и э, дякую ему вот такая интересная монета, высокотехнологичная, одна из как бы лучших монет за последнее время по качеству изделия. По нарисованному так себе, но по качеству она виртуозная. Я бы ее на второе место поставил из всех монет Нильзибера после Кассивского росписа. Вот эту монетку. Это что касаемо того, что выйдет на сайте НДУ в ближайшее время в продажу. Ну а также мы еще ожидаем, что в январе Нацбанк по э, плану, который он нам нарисовал на 2025 год, обещает выпустить еще три монеты. Одна монета получается номиналом э, 2 гривны. Тема разрабатывается. Потом будет монета 10 гривен серебряная, зодиак с тиражом до 15 тысяч штук. И то, что мы все ждем, это служба зовнешней разведки Украины. 5 гривен номинал. До 50 тысяч штук тиража, это, конечно, вообще прям топовая монета, которую мы все инвесторы и коллекционеры ожидаем. Ну, а также из интересных новостей это то, что курс доллара в 2025 году перевалил за 43 гривны уже. Вот такие, как бы, для кого-то утешительные, для кого-то радостные новости, если кто-то айтишник получает или там моряки какие-то в долларах зарплаты. Они, конечно, себя неплохо чувствуют. Про долар Мані багато про, про, про долар да. Да, багато говорити не будемо, щоб не ну, да, додавати, да, да. додавати сумника да, в нашу першу зустріч з Нового року. Okay. З новинами все well. з новинами все зрозуміли Сергію, Традиційно It's ти б ще до того, як ми почали запис, сказав мене останнім часом. Звичайно, коли блогери так кажуть, їх ніхто не запитує. Коли кажуть, знаєте, мене мене часто запитують. Это одразу ред это стоп. Но ты действительно сказал, что тебе часто пытают с последним часом, что купувать и хороший да. привід про это рассказать просто сейчас. Да, значит, что купить? Это продолжение нашей интересной темы. Конечно же, мы ожидаем новую монету, которую нацбанк выпустит. Это зовнешняя разведка, то есть ее мы вот ждем. Это один из вариантов, который наиболее интересный. И то, что еще в принципе стоит покупать, это 50 копеек, обиходная монета Украины номиналом за 1996 год. Данная монета еще можно потихонечку покупать до 400 гривен. Они есть в продаже и потихонечку можно их продолжать покупать. Почему? Потому что тираж 90 тысяч штук официально известный. И сколько их реально осталось, мы не знаем. На руках какое-то количество есть оптовиков, переборщиков, но все равно монета топовая, и лет через пять она будет стоить очень нормальных денег. То есть это монета, которую стоит еще продолжать покупать. Зафиксовали. Она низкая низкая. и про 50 копеек. Да, также еще из интересного можно посмотреть, это ходовая монета. 300 лет дома Романовых, 1 рубль. 1912 года данная монета является интересной тем что она постоянно в ходу то есть ее можно всегда купить ее можно всегда продать это как советский полтинник это как рубль 21 24 года то есть это ходовая монета которая ну, всегда всем нужна. Вот так вот можно назвать. То есть рабочая монета. Слушай, у меня Ее про... любой uh, цене, да. на три года она будет все равно намного дороже. Извините, я тебя перебиваю. Вот <плес> знаешь, что эта история про всегда всем нужна. Ты, час от часу, мы действительно читаем все комментарии, эти які... которые Містять в собі логічні вирази є ті, хто кажуть, ну зазвичай це стабільні люди, вони все одно нас дивляться за що ми їм, звісно, дякуємо, і пишуть стабільні, не завжди приємні речі особисто про тебе, саме а не про твою роботу. Але, от саме, якщо ми говоримо про Романових. час від часу пишуть про російські монети, нібито, а чому ж почалось полномасштабное вторгнення, що там не залишилось інших монет, щоб на ці росіянські звертати увагу. Що ты на це, давай коротенько один раз відповімо, щоб щоразу в выпусках цю тему не розтягувати. Да, эта тема вообще абсолютно никак не связана. Это деньги, которые ходили у нас. Это наши деньги, которые ходили на территории Украины э, в какой-то период времени. И эта история, это наша история, какая связь с современными соседями вообще не представляю. То есть тут важна история, состояние, стоимость, сугубо коммерческо-коллекционный интерес исторический. Очень много вариантов, как можно это интерпретировать, но я никакой связи абсолютно не вижу. Подякував. Ну, подиаков, подиаков. коротко коротко. ответили, да, зрозуміло. Но особисто, ну, ну, особиста думка, как и, извините, с рака может быть у каждого. Продолжим и наступную Хочешь заработать действуй. я предлагаю способ. Окей. <laughs> Более того. Дальше. Что ж продать? Ну, а из продаж, ну, то есть, что можно продать, то, что когда-то, допустим, если вы покупали в количестве, это вот такая интересная монета, 2 гривны монета Украины, Олимпиада, Сочи. Капсула у меня, конечно, немножко поцарапанная, но монета интересна тем, что она уже стоит очень больших денег. До 5-6 тысяч гривен доходит в стоимости данная монета. И если когда-то вы ее покупали там за гривен 500, 600, 700, 800, или я, например, это вообще за 120 покупал гривен, то сейчас очень неплохая премия, то есть иксов достаточно много за 10 лет эта монета сделала. А Олимпиады Но Сочи, это же все сучасно? Вот знаешь, я снова же таки... В... Да, 2014 года. ]ですね. И тебе скажут, «А, да, да, да. а, уже, а уже сучасные события, Сергей, как ты не звертаешь на это внимание? Сочи... Это же монета Украины. Я апилюю потенциальными комментариями. Это, конечно, неправильно, некорректно, не но в эту игру можно играть у двух. Так как это Сочи, вот кому-то может уже не интересен этот вариант. Очень неплохое время для продажи данной монеты. По Судя по стоимости на данную монету. Ну и еще из интересного, что можно продать сейчас, что очень неплохо подорожало в цене, это вот такой набор банкнот Украины. 20 роки Варшевой реформы. Замечательный набор от Национального банка, который был выпущен в 2018 году, если я не ошибаюсь, поправьте в комментариях, точно ли. И в этом наборе банкнот есть уникальные две банкноты номиналом 50 и 100 гривен. Это старого образца 1992 года, не выпущенные. И данный набор банкнот подорожал за два года с 12 тысяч гривен до 40 тысяч уже в моменте доходит стоимость за такой набор в зависимости от э, номеров на банкнотах, а также состояния, потому что данные банкноты, когда запихивали в Нацпанке в этот конверт, некоторые банкноты могли загибаться уголочки у этих банкнот. Поэтому обращайте на этот момент внимание. От этого может очень хорошо стоимость измениться на весь конверт. Но конверт уже доходит до 40 тысяч. Понятно. Зрозуміли, запам'ятали, підсумували. Можем переходить, обговорили, можем переходить в наш традиционный раздел «Что ж продать?» Это и был. рабство А, це був, щоб продати? А, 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 я собі, я собі, <зас> я собі <зас> пози... ми позив. С... Ми, ми, с... ми, ми сьогодні е, однією позицією. После праздників. Постсвяткова позиція за 40 тисяч має місце <зас> бути. А, окей, тоді, що... Інтересні лоти. Так, що ти, да, коли блукав у Віоліті, знайшов, на що нам звернути увагу? По Просторы Виолити я нашел вот такие интересные 2 копейки 1992 1 ГА. А -а -а. Очень прекрасная монета, в неплохом, в принципе, состоянии. Одна из редчайших монет Украины. Вот этот лот, можете обратить на него внимание по ссылке в описании. Также еще один классный лот, который меня очень сильно удивил, это целый такой достаточно большой лот наборы обиходных монет Украины. В одном таком лоте целая куча наборов обиходных монет Украины. Uh -huh. Вот ради любопытства можете посмотреть и стоимость на такую красоту. И кто там способен, можете это сразу коллекцию себе купить. Ну и вообще для тех, кто когда-то много лет покупал эти наборы, вот можете посмотреть, как это круто, с вашей инвестиция работает. Это прекрасный лот, очень, ну, действительно меня заинтересовал, я хотел, не мог не поделиться с вами таким чудом. Я вот традиционно кажу, что можно в опису до этого видео найти те интересные лоты, посылания на них, про которые каже Сергей Меджик Мані. Сергій на завершення, Так ми сьогодні оперативно, вже зазвичкою оперативно. Раніше казали, що ми поспішаємо. Тепер всі звикли, що ми стисло, зрозуміло кажемо про основні події на ринку. Як від святкової креп крепатури оцієї позбавляєшся після всіх салатів та відпочинку? Просто обична фізкультура по утрам. Звичайна суставна гімнастика вам дуже добре допоможе. Фізкультура. Зранку. Ну и, конечно же, смотрите сайт Виолити. Там очень замечательная есть функция по цене, выставляете себе. И, допустим, пишите номинал, ставите по стоимости и смотрите, какие там интересные вещи вы можете найти. Помимо того, что я, на что я обратил ваше внимание, вы можете еще много чего интересного там найти. Сайт очень мощный. Там очень много цікавих позицій, які тільки на этом сайті ви зможете найти. Це вже для розминки шиї. Сергій Меджик да. Мані, наша традиційна Дякую. зустріч. Нагадую, раз на два тижні ми обговорюємо новини ринку нумізматики, е, даємо поради. Це не керівництво е, вам як діяти? Це можливості. Дякую тобі, Сергію, за цю зустріч. Зустрінемось за два тижні. Дякую вам, папа. -па.